Есть смысл куплять бытую машину, если вы купляете и знаете, что она ударена, например? Раньше вот если машины делали, мы вот если бита, она в бок повести может. А в бок повела, значит она резину будет кушать. Это ж деньги. Плюс все время надо держать, она тянет право, а тебе надо держать левой рукой, чтобы она не ковыляла. Сейчас, если машина ударена, сейчас на стеллажах таких разделывают она выходит как с салона. Все, все от этого блуду, все это крылья, все ставят новенькое. Считай, она как, как на конвейере. У нас раньше те старые, можно было шпаклевки наложить. Нашему платить больше, когда он взял вот крыло и поменял. И взял там, покрасил или что. Зачем ему шпаклевать поклевать это старье? Больше денег отдашь, чем сейчас. Раньше прибором приборами никто не пользовался толщиномерами. Я магнитами пользуюсь. Я достаю четки. Но у вас есть четки сейчас? Сейчас нет, Реношки ты не проверишь. Там пластмассовый. Там будет пад, там можно помолиться. А на таких автомобилях, если хороший снег. А алюминий. Э, хороший, но это, это на крузах. Тут уже я знаю, допустим, на какой. А так, если, допустим, шпаклевка есть, она будет осуваться. А если нету вообще там маленький слочек, оно крепко так А делится, если хозяин по бачек, вы мечетком и царапаете ему я машину? Не буду. я царапать не буду, я всегда разрешение спрошу. И я а возьму через газетку. Я всегда спрашиваю, я никогда, я никогда не открою, об не присяду в машину и заглядывать не буду. Если стоит хозяин, я всегда спрошу, разрешите там машину посмотреть. А просто вот так лазить.